стих про бабушку. Нет, сначала Пикассо. Хорошо. Пикассо она сама, Косуня, Матенька, Зима. Знаю, их на выкладку, сейчас товарищем домой. Молодец. Похлопайте. Похлопайте только. Я похлопала, малышка. Теперь стих про бабушку. Ходит наша бабушка, бабочка стуча. Говорю я бабушке, вижу его стих. Выпьешь? Надо носка. Без стика, чтобы я здорова, все будет какой-то, ну что же тут такого? Ты поти пищуточку, а у дети твач, мы с тобой. А вот и пойдем мяч, будем бегать, бабушка. Бегать высоко, да так легко. Говорит мне бабушка, что мне так того? Я не заболела, просто я встала, просто очень старая, голова седые, где-то потерялая, годы моды, где-то задаетеми, за лесами, темными, за долой высокою. За водой глубокою. Как мне туда добавить? Людям известно. Говорю я бабушке, вспомни это место. Я туда поеду. Поплыву, пойду. Год моды я твой найду. Похлопайте. Молодец, молодец, моя умничка. Маргаритке 2,5 года.